Juventus and Bayern Munich. Last year's beaten finalist Juve have been in scintillating form. The final itself. Well, exciting. Douglas Costa tried to lose Stefan Lichtsteiner. And Vidal on the volley. Arturo Vidal playing against his former club. Robin was being pulled. Well, technically, that's... Misplaced pass by Vidal. Pogba. Dybala, and it's Mandzukic. From Dybala, and Mandzukic should do better. To Gargantua twice in the space of 3 weeks. Lahm and Lewandowski, and here's Müller! Couldn't touch it over the... Unbelievable. That's been a brilliant start from Bayern Munich. So unselfish from Lewandowski. Dybala. Pogba. And it's a tug. Owen? No, not for me. Tan doesn't go to the ball. Douglas Costa trying to link the play. Lewandowski. Müller pops up on the right, and it's Bernat of all people, and Buffon takes the weight off. A bit clumsy from Buffon, but he does just... Thiago. Oh, they had. Müller. Robin. Robin versus Evra. There's Douglas Costa to feed it back, and Thomas Müller! Bayern take the lead. It's no great surprise. Look at Thomas Müller, just trying to get into the box. That's a brilliant stand-up from Arjen Robben. And Thomas Müller is always in the right place at the right time. Really good performance. Lewandowski further forward. Müller and Robben offering support. Arjen Robben hits it with the left foot. It's a cracking goal. Arjen Robben for 2-0. Bayern Munich. He doesn't. One against one in this situation. They need to step out, Juventus. Far too easy for Robben. He's always going to win that battle. Here's Cuadrado, Kimmich. Now Mandzukic feeding it through. Dybala! Juventus on the score sheet, and that lifts the crowd. Dybala, the young prodigy, capitalizes. Great run from Dybala, and a really good finish. To spin and turn, Mandzukic following through, and he had the beating of Vidal. Now Dybala making the run into the centre, Cuadrado involved as well, and the fingertip. Final 15 minutes. Juve back in with a shout. Mandzukic for Morata. Oh, it's another one. Goodness gracious me, well down. That's a terrific ball for Morata. Just wonder maybe if Manuel Neuer can come out. What a great goal from Juventus. Bayern Munich is significant. And that is all for the first leg here in Turin. Первый номер Мануэль Нойер. В обороне 21-й Филипп Лам, капитан команды. 5-й Мехди Бенатия, 32-й Йосуа Кимих и 27-й Дэвид Алаба. Позиции некоторых из этих футболистов заслуживают отдельного разговора. И в процессе матча мы обратим на это внимание. Полузащита. 14-й Хаби. Менять голову некогда. Но Юве сыграл по-своему. И вот момент. Первый Видаль неожиданно совершенно оказался в центре нападения. Мяч от него... И, может быть, и станут, но Маркизио и Дибало отсутствуют те, кто исполнял. Ой-ой-ой, какой момент! Пустые ворота! Гол! Ювентус открывает счет! Что творится? Что устроили защитники? Подарили мяч Лихтштайнеру, отобрав его у Нойера. Да там и Нойер ошибся, по-моему, очень грубо. Вообще, на пустом месте Бавария себе привозит мяч уже на 6-й минуте. И Поль Погба забивает в пустые ворота. И Ювентуса остается всего один гол до того, чтобы сравняться по забитым на выезде с Баварией. И в эту секунду Юве впервые в этом противостоянии выходит вперед. Привез Дэвид Алаба. Давайте посмотрим еще один повтор. Вот он здесь контролирует ситуацию и не смог мяч выбить. А дальше уже... На линии вратарской. В этом смысле, в смысле строгости игры в обороне в центре, у Юве преимущество. Марата. Плотная защитная линия у гостей. Филипп Лам пошел в штрафную. Справа смещается Дуглас Коста. Удар поворотом. Не точно. Не то, что... Мерение. С одной стороны, это вариант для Баварии, а с другой, из-под пятницы суббота, разговаривать о чем-то с Хедирой. Тем более, что он слишком опытен. Ой-ой-ой, здесь офсайд, офсайд, офсайд. Но Бавария опять себе едва не привезла. Мануэль Нойер себе привез.
когда такое бывало, и только офсайд его спас потом фланг. Атака продолжается, такая затяжная баварская атака, много передач. Дуглас Коста опять пробьет левый. Нет, это пас. Франк Рибери скидывает головой, это для Буффона подарок. Немножечко не попал, куда метил Рибери, но надо сказать, что... С стороны, в команде Гвардиола ведет себя так, что наоборот шутит и много хвалит футболистов. Ух, как Марата проскочил! Третьего, четвертого проходит! Отдай! Конрадо забивать! Забивать! 2-0! Ювентус выигрывает в Мюнхене! Что творится? Это невозможно! Что сделал Марата сейчас? Он прошел все поле, он не боялся соперников. И Квадрата, которого порой мы ругали, и еще и в Ферентине, и в Ювентусе, за то, что он слишком много берет на себя в штрафной. Как же он разобрался, как он сделал два совершенно не лишних движения и переиграл Нойера как простого вратаря с планеты Земля. Это ведь сам Нойер. И вот Марата, повтор. Боже мой. Не сумел выиграть у него борьбу, кстати говоря, Дэвид Алаба. И здесь уже пробить трудно, но атака продолжается. Коста забрасывает в штрафную, опасный момент. Удар по воротам, Буффон! Нет, еще мяч летит в сторону ворот. И от Роберта Левандовски уходит. И это даже не угловой. Ну как же Буффон сориентировался. Смотрим еще раз, наконец, положение вне игры. Хедира в штрафной рядом. Погба, передача. Опасно, Квадрадо. Ты, нет, не забивают, можно добивать. Удар по воротам. Первый тайм заканчивается. Есть еще, наверное, и одна добавленная, судя по тому, что не свистится еще. Дуглас Коста. А, кстати говоря, он сейчас опять вернулся на правый фланг. Они да, будут меняться. По ситуации тут поменялись. Вот хороший заброс в штрафную. Пока Ювентус играет в свое удовольствие. Марата, у него великолепная скорость. Алаба тоже хорош, но Марата выиграл мяч. Австрийцы идет в штрафную. 1-1 умеет обыгрывать. Бьет Марата. Сити с Гвардиолой, уже новым главным тренером в будущем, говорят, что Бавария очень хочет с ним продлить контракт. Вот опасный момент. Передача опять на ход Альваро Морати, он штрафной, и на этот раз проходит двоих, делает паузу, удар выше! Боже ты мой, какой момент, еще один создает Марата. Не то чтобы из ниши опыта имеет. И он в не очень хорошем состоянии находится. Опять Александр, опять прекрасная подача и удар. У игрока Ювентуса, но никакого фола не заметил судья, продолжается атака Баварии. Видаль, вот он наконец, этот удар... Невысокий темп по-прежнему Баварии не получается разогнаться. Вот ускоряет Коста. Удар по воротам дальний. Томаса не будет подачи, потому что мяч низом отыгран назад. Дуглас Коста на дальнюю штангу. Сейчас 2-1. И гол! Левандовски 2-1. И все начинается заново. Вот так вот верхом прошла передача. Мы говорили о том, что они практически бесполезны. Подача с флангов, потому что Бавария проигрывает все вверху. Но сейчас подача была просто по очень хорошей траектории сделана. На очень удобной высоте. И Левандовски. Очень вовремя забила Бавария. Очень вовремя. Ну и Коман, пожалуй. Пришел сюда еще и Филипп Лам. Все-таки они собираются разыгрывать. Вот движение пошло. Подача. Первым темпом играет с обороны Ювентус, выходит Буффон. Опасный момент, удар по воротам, рикошет, еще один. И... Вот на левый фланг Бернат. Обыграть один в один он, в принципе, может, но больше любит все-таки пространство. И Видали издали! Удар по воротам перед штрафной Филипп Лам. Дуглас Коста, удар по воротам, отскок. И здесь пятится защитник Левандовски. Не было там офсайда, что ли? Не поднял флажок лайнсмен? И Левандовски так бить. О, фола. Эриксен дал играть. Снова Дуглас Коста. Подбираются всемиром. Подача. Штанга. Но это офсайд. Офсайд. Но как же здорово. Коста опять в основном в этом году. Но тоже играющий. Подача еще одна. Опасно. Вот. Вступает в борьбу. Очень здорово. Пас направо. Команд. Атака продолжается. Подача верхом. Борьба вверху. Удар головой. 2-2. 2-2. Патрис Эвра, какую же чудовищную ошибку допустил сейчас Патрис Эвра. Просто чудовищно. Ему достаточно было выбить мяч, а он хотел проскочить в контратаку. Погба оставил ему мяч. Я разбираюсь, с точки зрения Ювен немножечко затормозил. Алаба, подача. Здесь может быть опасно. Разворот. Будет удар поворотом в дальний угол. Метил. Хорошая передача в штрафную. Вот Манджукич, пас назад. Удар Лихтенера. Это было очень опасно, если бы не Лихтенер там находился. Рибери. Устала оборона Ювентуса. Рибери и не стал бить сразу. Делает замах, ложный прострел. Буффон вытащил мяч. Пробить, ну и, наверное, правильно. Дуглас Коста, подача. Левандовски за спиной Мюллер. Подбор по штрафную. Скидка, удар, гол. Гол Тиаго Алькантара выводит Баварию вперед на 108-й минуте.
Дожала Бавария все-таки подуставшего соперника, хотя только что казалось, Ювентус успешно прессингует на чужой половине поля и мешает Баварии начать эту атаку, но давление. Ну вот я подумал о том, что это рискованно для Юве. Уходить, как страус, взрываться в песок, пугаясь своей половины поля. Только гол даже за 10 минут. Ну вот контратака Баварии, Куман с мячом. Будет бить в дальний угол. Какой удар! 4-2! Коман, да, молодости наш. Ювентус забил 4 гола подряд. А следом Бавария 4 подряд. Но он здесь разобрался так, как будто ему лет 27-28. Он с Ювентусом в плей-офф Лиги Чемпионов. Не верила в свое поражение. Какой момент? Момент. Ну что, забивай! Забивай! Куда? 116-я минута из ничего. Возник шанс у Стурара, а то этого Манджукича. Это немыслимо. Нойер опять в своем таком нетрадиционном стиле спас ворота. Ах, какой пас пяткой! И можно выйти один на один. Можно еще играть удар. Нет, рано. И подачу. Там много высоких игроков. Подача Эрнанеса. Удар Манджукича. Перед воротами Бонуччи. Удар. Ну как? Высочайший уровень. Как забил Квадрадо после прохода Мараты. Как играл Нойер. Что творил Буффон, пока нужно было спасать. Как же нашел Гвардиола ход. Что сделал команд, когда забивал этот четвертый мяч. А мы понимаем сейчас, что при 3-2 Бавария стояла у порога.